заваривается. Чайник только скипел. Сейчас заварю чай. Грибовница еще минут 15 и тоже будет готова. На улице сегодня плюс 15, по-моему. Посмотрим. Сейчас плюс 13. Да. Но днем-то было плюс 15. Сейчас уже время 3:30 вечера. Ну, так как-то. Никуда сегодня не ходил. Говорю, вот вокруг избы метров 50 пробежался. Нарезал вот на грибовницу грибов.